Доброе время суток. Приветствую всех. Сделаем такой расклад. Стучит, гремит, на пороге стоит. Дверь откроет, дверь закроет, все дела покроет и сердце успокоит. Это расклад для мужчин. Выберите здесь себя, не свою даму. Первый вариант — это король кубков, рак, рыба, скорпион. Второй вариант — король жезлов, огненная стихия, овен, лев, стрелец. Третий вариант — это телец, дева, козерог, король пентаклей. Или если вы позиционируете себя таким вот королем пентаклей, стабильным, либо огненным, действующим, работаете, быстро у вас все получаетесь, это король жезлов. Либо себе такой любвеобильный, умеете с девушками обращаться, это король кубков. И человек, который носит форму, это король мечей, либо такой жесткий, расчетливый человек, это король мечей. Либо по гороскопу весы, близнецы, водолей. Выбирайте свои, я надеюсь, что вы уже выбрали, и мы посмотрим на мужчин, что вам предстоит. Стучит, гремит, на пороге стоит, дверь откроет, дверь закроет, все дела покроет, и сердце успокоит. Так, я пока отложу варианты. Итак, солнце светит вообще классно. Итак, давайте смотреть. Для короля кубков в 2022 году. Что же стучит, гремит? Смотрим. Для короля кубков. Итак, стучит. Стучит вам какое-то бездействие, либо очень медленное выздоровление, скажем так. Гремит. Гремит какая-то работа, какие-то документы, какая-то информация. Творческий какой-то, может быть, подъем. На пороге стоит. Ну, что-то совсем все. На пороге стоит какая-то жертвенная ситуация. Может быть и потеря финансов. Может быть траты, которые можно было бы и не делать. Дверь откроет. Дверь откроют вам возможности. В 2022 году у вас будет куча возможностей применить себя, каких-то идей, может быть какие-то дела. Ну, то есть эти возможности, которые нужно приложить усилия. Дверь откроет. Так, стучит, гремит, на пороге стоит, дверь откроет. Дверь закроет. Дверь закроет некая глупость. Вот вам двери откроются возможностей, да, может быть, проявить свои способности, реализацию получить их. Но дверь закроет некая глупость. Какую-то глупость вы можете совершить, какой-то глупый поступок, и все закроется, к сожалению. Все дела покроет. Ой, все дела покроет. Это, конечно, изобилие различных соблазнов, скажем так. Сердце успокоит. Ой, ну сердце успокоит, конечно, это дама Пентакли. Может быть, дама вашего сердца, которая вам скажет: да, не переживай, все будет хорошо, все получится. Все перекроет. Это любовь, это кубок, может быть наполненный, либо переполненный любовью. И шансы на успех. Так как вы, король кубков, это король эмоциональный такой вот, поэтому эмоции у вас будут через край. Вот такой вот у меня получился вариант номер 1. Давайте посмотрим на вариант номер 2. Это король жезлов, овен, лев, стрелец по гороскопу. И что же сулит 22 год королям жезлов? Ой, задела камеру. Так, стучит. Ну, вы возьмете оборону. То есть нужно будет от чего-то защититься. Гремит.
Ой, гремит удовольствие, получение удовольствий, может быть, даже немножко пересыщение этими удовольствиями и бездействие. На пороге стоит. Здесь может и проигрываться и постель. На пороге стоит. На пороге стоит некие какие-то склоки, сплетни, разговоры. Шпион-наблюдатель, может быть, слежка. Кто-то за вами следит, наблюдает. Либо, может быть, вы захотите за кем-то понаблюдать, что-то узнаете, какие-то известия, но они плохого характера. И будет склока. Дверь откроет. Дверь откроет вам дама. Либо это может быть новое знакомство, встреча с некой дамой, королева пентаклей, дева, телец, дева, козерог по гороскопу, либо дама, которая может иметь свое предприятие, стойкое положение материальное, вот. Может быть, меркантильная немного дама. Дверь закроет. Но дверь закроет возможности, то есть, опять же, некие возможности, которые у вас могут быть. Но, скорее всего, из-за неких разговоров у вас они закроются, эти возможности. Те, которые у вас есть, из-за бездействия, из-за плохих разговоров, из-за того, что вы в оборону пошли, может быть, где-то сели, спрятались, там мультики смотрите новогодние. Вот, возможности закроются. Все дела покроет. Но все-таки вам трудиться придется, несмотря на то, что возможности могут закрыться. Вот, вам придется трудиться физически, но и подождать этого результата, который может проявиться в материальном плане. Не сразу, все быстро. Стучит, гремит, на пороге стоит, дверь закроет, все дела покроет. Сердце успокоит обман, некий обман. Вот, может быть, вы обманете и успокоитесь, либо некая дама вас обманет, и вы этим обманом успокоитесь. Все перекроет. Что же все перекроет? А все перекроет получение каких-то денег, материальных прибылей, подарков. Вот, и, наконец-то, вы получите материальное то, чего, может быть, вы хотели. Вот такой был вариант номер 2. Вариант номер 3 для королей пентаклей. Материальные такие мужчины, может быть, немножко брутальные, мало проявляющие эмоции внешне, но внутри там могут бушевать вулканы. И стойко стоят на ногах, материально обеспеченные, скажем так, либо имеют постоянную работу, стабильную постоянную работу. Телец, дева, козерог по гороскопу. Итак, давайте посмотрим, что же королям предстоит в 2022 году. Королям пентаклей. Стучит. О, ну какая-то потеря стучит. Вы, конечно, будете переживать по поводу этой потери. Но, может быть, потеря не является совсем потерей. Но шансы все равно есть. Вы наблюдаете за некой потерей, тем не менее, это может оказаться, может быть, и совсем наоборот. Гремит. Разбитое сердце. Скорее всего, вы будете долго сокрушаться о некой потере. Может быть, это материальная потеря и переживание. Если у кого-то кто-то состоит в любовном треугольнике, то этот треугольник любовный, возможно, распадется. На пороге стоит некое движение, предложение, скорость. Здесь и могут быть и амурные стрелы, и договора. Дверь откроет. Дверь откроет. Ну, здесь может быть и семья, либо очень близкие отношения, которые вам приносят радость, счастье и удовольствие. Ну вот, пожалуйста, класс. Дверь откроет. Дверь закроет. Ну, надежды.
вы как бы останетесь с надеждами. Но реализуются они или нет, ну, все зависит от вас. Хотя это очень хорошая карта. Это надежда на счастье, улучшение неких отношений, счастье, радость, путеводная звезда, то есть какие-то идеи, которые можно реализовать. И помощь свыше в этом вам будет. Все дела. Так, стучит, гремит, на пороге стоит, дверь откроет, дверь закроет. Все дела покроет. Деловая сфера. Ну, это выбор. Нужно все дела покроет, это будет выбор. И те препятствия, которые, может быть, вам, небольшие препятствия, которые могут у вас быть, вы их преодолеете. Сердце успокоит. Сердце успокоит вам некий король мечей. Может быть ваш друг, может быть казенный король, человек, который носит форму. Либо тот расчет, который вы прислушаетесь к совету этого короля, расчетливого короля, и он вам поможет. И все перекроет. Все перекроет. Получение результата. Замечательная карта. Получение результата, получение прибыли. Дверь в райский сад вам будет открыта. Материальный райский сад, скажем так. Вот такой у меня получился третий вариант. И вариант номер 4. Для тех мужчин, кто носит форму, либо весы-близнецы, водолей по гороскопу. Давайте посмотрим, что же сулит 2022 год для королей мечей. Так, стучит. Ой, здесь тоже опять потеря какая-то. Ну, видите, может быть, в начале года 22-го, конец начала. У некоторых, ну, потери финансовые, может быть, еще что-то такое, из-за которого печаль. Но, тем не менее, может быть, опять я повторюсь, казалось бы, потеря, можно печалиться, сокрушаться, впадать в уныние, но эта потеря может оказаться не всегда потерей. Может быть, расставание у некоторых проиграется, расставание, разрыв каких-то дружеских связей. Гремит. Гремит магические действия. Ого. Гремит. Ну, они из прошлого. Может быть, магические действия, связанные с вашей семьей, с вашей дружбой. Вот, и они уже у вас были, ну, как бы повторяющиеся события, скажем так, из прошлого. Гремит, на пороге стоит. На пороге стоит и защита, и отстаивание своих интересов, своей позиции. Смело вы можете защищать себя, свои интересы, не бояться конфликтовать. Дверь откроет. Дверь откроет некая дама. Дама Пентаклей. Интересно, почти у всех вариантов у нас дама Пентаклей. Дамы расчетливые, меркантильные, может быть, хозяюшки, умеющие собирать, откладывать деньги, собирать, держать дом в уюте. Вот. Либо другая, если маятник качнется в другую сторону, да, то это меркантильность, основанная только на материальной выгоде. Вот, дверь закроет. Дверь закроет. Четверка пентаклей. Ну, это стабильное какое-то состояние, и это еще карта жадности. Может быть, вы не совсем будете сорить деньгами, то есть займетесь накоплением. Все дела покроет. Все дела покроет. Семерка пентаклей. Ну, здесь вот смотрите, второй раз падает карта неких магических действий. То есть это те действия, которые через время принесут свои результаты, свои плоды. Поэтому я хочу сюда дополнительно положить. Все дела покроет. Шестерка жезлов. Ну, вы выйдете победителем из этой ситуации. Может быть, вы попытаетесь, ну, не обязательно там помогичить, какие-то практики применить там, или еще намерение, например, свое создать, и оно сработает через какое-то время и принесет вам плоды. То есть
либо защиту свою составить намерение, либо продвижение в пути, либо на открытие дорог. И у вас все получится, все будет замечательно. Что самое интересное, получается семерка кубков перекрывается шестеркой. Здесь семерка пентаклей перекрывается шестеркой, ну только другой масти. Движение, застой вот этот вот весь, то, что из прошлого, он уйдет. Так, стучит, гремит, на пороге стоит, дверь откроет, дверь закроет, все дела покроет, сердце успокоит. Любовь. Здесь любовь, может быть, какие-то романтические свидания, встречи, может быть, встреча с другом, возможно, моложе вас, водная стихия, овен, рыба, рак, скорпион. То есть, либо встреча с каким-нибудь человеком моложе вас. И все перекроет. Ой, блин, и опять печаль. И опять что-то тут у вас вроде такой расчетливый, крепкий мужчина, жестковатый, ну что-то так эмоции пойдут. Все дела покроют восьмерка кубков. Опять же, это могут быть расставание. Вот, и карта такая в этой колоде. Ну, вы сможете это все преодолеть с новыми идеями, новое движение. То есть движение – это энергия огня. Может быть, вам действительно нужна не только энергия воздуха, вот король мечей, да, это стихия воздуха, но и энергия огня. Вот такой вот у меня получился 4-й вариант. В оплату за мое гадание ставьте лайки, подписывайтесь. А я желаю вам всего самого наилучшего.